Это конец. Последняя линия обороны прорвана. Я пугал своим храпом всякого, желавшего ночевать у меня дома. Но теперь корейцы выпустили подушку, которая борется с храпом. Она сама меняет положение головы спящего. В подушке установлены 4 секции, которые надуваются в нужных местах. Система подстраивается под одного пользователя путем изучения звуков храпа. Если эта штука может понять характер моего храпа, то, надеюсь, она просто свернет мне шею, чтобы я не мучился. Всем сладких снов, а когда выспитесь, жду от вас подписку на телегу и YouTube. Пока-пока.